Татьяна Рудакова. Бабье лето. Ветер вздергивает тучи. Читает автор. Ветер вздергивает тучи, солнце щедро льется, журавлиный крик тягучий слышится с болотца. Неторопко бабье лето водит мягкой кистью сочных праздничных расцветок, добавляя листья. Ярко выжелтит березу, подожжут рябину, желт и красен, мягко розов млеет лист осины. Ни дождей и ни туманов, все теплом согрето, только коротко, обманно наше бабье лето.